come and get it. И всем привет, с вами Чопа, и сегодня я покажу, как сделать такой вот костер в Майнкрафте без модов или каких-либо командных блоков. Ну давайте приступим к самой постройке. И для нашей постройки нам понадобится все то, что здесь у меня в сундуке. Как вы видите, ресурсы не очень такие дорогие. Также вы можете взять не 4 поршня и 4 блока красного камня, а лишь по одному. Или вообще можете взять рычаг или же красный факел. И блок травы вам может и не понадобиться. То есть у меня, как видите, земля из блока травы, и поэтому я взял блок травы. Я не знаю, какой у вас пол, может там у вас из досок, так что берите доски сейчас из досок. Да, нормально объяснил. Инструменты и земля, чтобы мы могли подниматься вверх. А нам нужно будет подниматься вверх. И что мы делаем? Для начала мы скапываем 3 на 2 блока. Теперь еще на один блок ниже спускаемся. То есть 3 на 2 и в глубину 2 блока. Прекрасно. Так это соберем. Так, вылезаем. Нет. Так. Здесь мы ставим кроватку. Здесь мы ставим каменную ограду. И здесь ставим. После чего выливаем сюда воду. Здесь закрываем землей. И сюда мы выливаем еще одно ведро воды. Прекрасно. Теперь мы ставим блоки земли. Где они у меня? Здесь. И берем стоки для брони и ставим их вот так вот. Под таким углом. Под таким углом. Под таким углом. И под таким углом. Это теперь мы можем сломать. И пустым ведром забираем нашу воду. Будем экономить. Как видите, наш сток для брони начинает прыгать. Но, чтобы этого предотвратить, мы, вот видите, у нас здесь льется. Мы ставим воду. И как видите, наш сток для брони перестал прыгать. Все это ломаем. Здесь мы оставляем ограду, а вот здесь мы убираем. И вместо этой ограды выливаем лаву. Наша ограда горит, но из-за воды она также тушится. Вот видите, она у нас и на воде стоит. Теперь мы берем, ставим здесь землю, ставим те блоки, из которых у нас состоит пол, поднимаемся, ставим так вот, и сюда мы ставим поршни перевернутые, чтобы они нас смотрели вниз. Так, здесь сломаем, блок нам не нужен. Теперь мы поднимаемся и активируем наши поршни. Можете поставить вот так, лишь 2 блока, и они все равно, все поршни активируются. Так, это ломаем, пока это нам не понадобится. Здесь... трава загорелась. Так, здесь мы ставим землю. И еще раз активируем наши поршни. И теперь все ломаем. Поршни тоже можем сломать, они нам уже не понадобятся. Вот так. И всю землю также мы ломаем. Так, будьте аккуратны, не сломайте стоки для брони. И у нас получается вот такой вот костер. И поверьте мне, он не потушится. То есть для каких-либо там, если вы там строите лес, можете сделать вот такой вот костер, поставить стульчики, как я показывал в начале видео, и будет довольно-таки прикольно все это выглядит. Ну, я думаю, на этом будем заканчивать. Спасибо, что смотрели это видео до конца. А с вами был Чопа. Всем удачи и всем пока.
А я горю, пацаны! Шучу. Пока. Не поленись, поставь лайк, также подпишись на канал, если ты еще не подписан. И жми на большой алмаз, чтобы перейти к следующему видео.